Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй. Говорили мне родители. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь. Черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Что там случилось? Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Ах ты подлец!